Владимир Брянцев. Зов весны. Гладит дождь лобовое стекло и скользит, как слеза по щеке. В феврале зов весны, как пролог, нам звучит, только ты вдалеке. В зеркалах стынут капли из звезд. Первый дождь средь зимы начудил. Серый снег с пепелища свобод мне опять гнет тоски возвратил. Мой по жизни единственный вождь. Ну а вдруг ты сейчас у окна? Этот странный и сумрачный дождь, как и я, наблюдаешь одна. Что он шепчет тебе в этот миг? Может, то, что и мне, может, нет. Хочешь воли, решись и возьми, но, увы, по смертельной цене. Хороня под капот автобан, автопоезд несется в мечту. Где причал, и нет слова обман, жесточайшего выбора путь. Я ж метаться в дилемме устал и отдамся под твой приговор. Если звезды в овалах зеркал, как и я, видишь ты до сих пор.